Анастасія Дмитрук, нікогда ми не будем братіями. Я знаю, що це звучить російською мовою, але він настільки гарно переданий, настільки гарно передано почуття людини, почуття цілого народу, що я думаю, що ви не образитесь. Я його прочитаю. Давайте ми не будемо братіми, ні по родині, ні по матері Духа нету вас быть свободными нам не стать с вами даже с родными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а все безликие. Вы огромные, мы великие, а вы жметесь, вы все маетесь, своей завистью вы подавитесь. Воля, слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание, золото. А у нас жгут коктейли молотого. Да, у нас в сердце кровь горячая. Что ж вы нам за родня незрячая? А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные. Повзрослели и стали смелыми. Мы у снайперов под прицелами. Нас коты на колени ставили, мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей моются. Вам шлют новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.